Олена Москвітіна це лікар, психолікар арт терапевт психолог, і Микола Москвітін, це керівник оздоровчого центру. Сьогодні до студії прийшли для того, аби розказати про психологічні ігри. Е, мені от, чесно кажучи, здається, що люди і так занадто багато граються а тим не менше, ви пропонуєте психологічну гру як метод, який дає непогані результати. Може, ми в житті неправильно граємося? Є якісь особливості, що відрізняють психологічні ігри від, від, ну, від усіх інших, скажімо так. Хто, хто, хто зможе мені пояснити цей парадокс? Лєночко, може з вас? Uh, Хашо uh, я не совсем поняла, які говорить іграх Вы? Ну взагалі люди часто ж граються там. Ну є банально, банально є там ігри в лова, uh -huh. да, є якісь там дитячі ігри, є uh -huh. ігри для дорослих, психологічні uh -huh. ігри. Да. виноват, вінувати, я вінувата. це іграється всю жизнь. От, ну, от yeah. також да. В чому різниця все ж таки тих ігр, які дійсно можуть бути ефективними. Uh -huh. Хашо uh, психологічна гра це інструмент психолога. и только он может проводить такое мероприятие. И психологическая игра направлена не на то, чтобы поиграть и просто провести здорово время, а еще и на то, чтобы человек решил какой-то для себя актуальный, важный вопрос, который он не может решить почему-то в реальной жизни. Или решает его не совсем эффективно, не совсем так, как ему бы хотелось. И психологическая игра дает возможность в поле, в котором есть специалист в этих отношениях безопасно, экологично, мягко решить этот вопрос. Угу. Ну, можно сейчас сразу да, Я да. уточню. А, есть ли то особенности, Как ну, самое, чему психологичная игра эффективна? Да, конечно есть. Самое главное это то, что мы все родом из детства и перед тем, как начинать жить, мы это все тренировали, репетировали в своих играх. Вы помните, наверное, в детстве у нас были игры дочки-сыночки, угу. потом там пожарники, ну, в, больница, жениха и невесту, жениха убралась, и, да? невесту угу. и все эти отношения, они проигрывались. Теперь, когда дети становятся, и мы вырастаем, становимся постарше, у нас возникают те же самые игры, на которых мы зацикливаемся и зачастую не замечаем, что мы играем в одну и ту же игру. Вот в семье в определенной или же в обществе. А психологические игры позволяют нам, то есть пользуя, пользуясь этим же инструментом, позволяет увидеть себя как бы со стороны, но в то же время не очень жестко, чтобы это не вызвало у нас каких-то отрицательных эмоций. И благодаря тому, что есть люди, которые как бы идут со светильником и освещают путь. Куда лучше пойти? Не надо заходить в тупики, в которые мы в жизни заходим. И благодаря этому мы получаем этот дополнительный ресурс, возможность э, получать удовольствие от жизни, а не только тревожность. Доброе, тогда такое вопрос. а какие можно решить проблемы за помощью психологической игры? То есть какие межи есть? Угу. Значит, э, можно решить практически любой вопрос из любой сферы жизни. Кто-то приходит с вопросом, я хочу поменять работу. Другой приходит в эту же игру с вопросом, у меня не ладятся отношения с мужем. Третий человек приходит с вопросом, говорит, у меня нет уже никаких сил воспитывать этих детей, ну куда их деть? Все. Это будь яка. Абсолютно верно. Угу. Это называется психологией запросом. Человек приходит со своим запросом. То есть с тем вопросом, который, как он считает, недостаточно эффективно он может решить. Он не это. может вообще вырешить это в жизни. Да, угу. да. И вот он приходит, этот вопрос мы дополнительно еще обговариваем, помогает ее окружающие, затем мы в результате игры человек находит сам ответы на эти вопросы, никто его не заставляет, никому мы не даем никаких конкретных пожеланий, вот это все самостоятельные процессы. В зазвичай в дитинстві ми граємося колективно. Є завжди група, з якою ми граємося. Є ролі розподілені. Якщо говорити про психологічні ігри, це групова терапія, це одиночна, скажімо так, терапія. Як це все починається з групової терапії? Ми ведемо вдвоєм сіліни і очень характерно. Абична сім'я починається з мами і з папи. И кто проецирует на маму свои желания или проблемы, или же на папу проблемы или желания. Вот и у нас точно так же это есть. Есть коллектив, ну, кто пришел поиграть, и мы тогда играем. Когда во время игры могут возникнуть очень много вопросов, которые затем можно уже решать и в групповой терапии, и в индивидуальной. Ну и на самом деле возможность работать в группе, играть в группе, это одно, но игра еще может работать в индивидуальном формате. Как правило, редко люди идут на индивидуальный формат, потому что э, это уже как бы консультирование психолога. И некоторые люди, ну у меня же все нормально, как бы что я туда пойду, а так поиграться там с другими, ну вроде поиграться, но работа идет. То есть это вот для любого человека легче принять тот факт, что он решил решать какой-то вопрос. Колесо життя це та гра, в яку ви пропонуєте час від часу зіграти. В чому особливості? Це гра для, ну, для дорослих, для підлітків, для кого? е... Угу. ігра «Колесо жизни це єдина сертифіцірована психологічна гра в Україні, і вона проходила апробацію на подростках, на старшокласниках. То есть возраст — это чтобы человек понимал уже, что происходит, мог как-то анализировать. Ну примерно там с 15 лет можно играть. Но в основном у нас средний возраст наших игроков — это, ну, наверное, 30-35 лет. Вот такой вот возраст. — То есть сначала для подростков развивалось, но выявилось, что большинство людей, которые играют в «Колесо Життя» — это люди старш, ну, скажем так, среднего возраста совсем так дело в том что просто на подростках проходила апробация угу. а игра была направлена на зрелую часть населения психологически зрелую угу. вот поэтому апробация доказала что и подросткам она подходит угу. вот но как правило идут более взрослые люди более осознанные потому что у них уже есть вопросы, на яких вони пытались, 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 но до конца не отримали свої ответы. У подростков, кажется, що вся життя впереди люди... вони навіть не ставлять питання, да часто? <говорит> ну може би быть... тут работает подростковый максималізм. Я все знаю, все умею, все могу, мені не треба розказувати. <говорит> а які задачі ставити перед собою цією грою? Тобто можливо, там розвиток якогось мислення що відбувається. Позитивного, позитивного восприятия так, в группе. Понимаете, в чем все дело? Значит, задачи очень много. Прежде всего, игра может охватить определенное количество людей. Психология ⁇ это наука у нас в стране не молодая, но недостаточно популярная. Здесь идет очень сложное отношение к ней со стороны наших жителей. И вот мы несем, с одной стороны, как бы... Обучаем людей, что можно приходить в психологию, нужно, и это необходимо. Это делает нашу жизнь более интересной, целенаправленной. И в то же время мы, когда они к нам приходим, приходят, мы обраб прорабатываем те проблемы, которые у них есть. То есть игра несет несколько направлений. И важно то, что как правило, приходят с одним запросом, а уходят уже с, с тем, что уже осознали, что может быть даже нужно решать другие запросы. И очень много проблем взаимоотношений в семье и взаимоотношений с детьми. Вот Елена Владимировна у нас также является семейным психологом. Пусть она расскажет по этому. То, зазвичай, само семейного проблема проблемами У брата в колоссе жизни Это больше турбу, скажем так. Как правило... Но если брать женщин, мужчины в основном идут с тем, чтобы я хочу заработать столько-то, что мне для этого нужно. Как мне удвоить бизнес в два раза? Вот Женщины – это больше семья, отношения, а мужчины – больше материальная сфера. Насколько эффективно в таком случае, как семейная терапия, ну, как бизнес-терапия, бизнес игра около сужиться? Вы знаете, э, и то, и другое, оно работает. Вопрос, сколько человек может взять. Было так, что у нас пришла вот на игру женщина, которая была 6 лет в декрете, говорит, я никак не могу выйти на работу. Врач, все у нее есть. И, ну, реально, она поиграла, она поняла, что ей мешает, что ей поможет на пути к этому. Она прояснила, посмотрела с другой стороны, и буквально в течение, наверное, месяца полтора она нашла работу и пришла уже специально на следующую её, игру. Ей при, ее пригласили. самостоятельно. То есть как бы. игра это человек запускает свою информацию непосредственно в информационное поле Земли. То есть это взаимосвязи определенные и решаются многие вопросы. А решение здесь коллективное, потому что там идет обратная связь каждому человеку. Это создается определенная аура. Ну вот если вы знаете, как вот решают вопросы путем штурма, такого мозгового штурма. Собираются ведущие специалисты и вот решают какой-то вопрос. Или же те же самые консультации, если это в медицине. Приезжает один светило, другой, третий, четвертый, пятый, вместе это решается вопрос. То есть, когда люди имеют какие-то качества отдельно, объединяясь вместе, появляется новое качество, которое не присуще каждому человеку. Что касается сценариев. Кто разрабатывает сценарий, я так понимаю, что в, ну, в каждом конкретном случае должен быть более-менее уникальный сценарий. Ваку... Сценарий игры? Э, э, сценарий игры, да. Есть ход игры, есть ряд вопросов э, в этой игре, допустим, 12, и мы предварительно говорим э, с ведущим. Да? Мы сегодня будем работать именно с этой четверкой вопросовой листой. Э, или же мы смотрим на запросы людей, которые пришли, и мы видим, какие вопросы из этих 12 нужно прорабатывать. Есть рамки, а мы в этих рамках свободу выбора проводим. Ну, принцип очень прост. Принцип жизни, он называется «Колесо жизни». Мы все родом из детства. С этого начинаем? Значит. С этого начинаем, да. То есть у нас была мама, был папа, вот обязательно, без этого не получится. И вот из этого, и от нуля до пяти происходит основное психосексуальное развитие человека, он уже готов к жизни. Затем только происходит накапливание тех или иных качеств. И вот, как правило, у нас мы занимаемся глубинной психотерапией, и вот начинаются проработки вот достаточно глубинные. И потом они выходят на современность и помогают нам эффективно жить сейчас. Чи немає залежності від гри? Абсолютно Ну, нет. бо азартные игры викликают зависимость, психологические игры. А психологические игры, тут зависимость может быть какая. Человек придет туда, где ему хорошо. Если ему там хорошо, он приходит, никто его не заставляет. Он всегда вправе встать, выйти и сказать «все» хватит, да? То есть у нас нету того, что человек ходит и потом страдает, потому что игры не проводятся полтора месяца. <свистит> <свистит> Волки не мают. <маем. свистит> нет, нет, абсолютно. <свистит> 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 а, мы -то, что -то Понимаете, в чем все дело? Сама по себе игра, она не проходит бесследно. Это не та игра, когда мы погоняли в футбол, потные, пошли помылись, и как бы легче, ну, еще вы сказали пару слов. Здесь идет проработка человека вот этих мышц, бицепсов, трицепсов, именно психологических, умственных. И человек получает какие-то вопросы, и определенное время их нужно будет решать, и он их и решает. И у человека возникает определенное по этому поводу чувство, и главное вызвать у человека чувство, вот. А эти чувства затем рождают и действия. И если у него возникли вопросы в процессе, тогда он обращается к нам или же приходит еще раз на игру, там, чтобы решить этот вопрос. Значит, кто к нам приходит? У нас очень большой разбег. Приходят и народные художники, которым достаточно, то есть и творческие люди. Приходят, и вот Елена говорила, и работники, непосредственно бизнесмены, которые достаточно успешно, но хотели бы еще вот чуть-чуть еще и все получится. Приходят э, женщины, которые хотят иметь детей, почему-то у них не получается. У нас уже есть такие результаты. Мы можем конкретно сказать. У нас уже есть люди, которые, приходя в наши игры, решили эти вопросы. Приходят люди, которые хотят вопросы решить какие-то творческие. Ну, вот, у них остановилась диссертация, никак не идет. И вот за счет этого решаются все вопросы. То есть, если подытожить все это, то основа нашей жизни все-таки это отношения. Если мы налажим отношения с самим собой, с окружающей действительностью, с людьми, которые вокруг, тогда мы решаем все. Мы тогда все сильны. Человек вышел из природы и вошел в жить непосредственно с людьми. И главное это научиться взаимодействовать і з людьми. і от це так і відбувається. тоді все. Тоді все вийде. Дякуємо да. вам, що прийшли. Просвітили. Ми мусимо рухатися далі. Юра, що там в нас? У нас далі рубрика Еврика, наша пізнавальна. І будемо сьогодні дізнаватися про історію появи пластику. Тому, якщо цікаво, залишайтеся з нами.